кинули замороженного хомяка в микроволновку и включили ее. Да, звучит как садизм, но на самом деле это были ученые, которые пытались понять, как сохранить ткани живыми при заморозке. Чтобы запустить сердце обратно, его нужно было резко прогреть. Сначала они тупо прикладывали к грудке раскаленную лопатку. Иногда срабатывало, но чаще оставались жуткие ожоги. И тут один гений предложил: а давайте микроволной по сердцу. Так появился специальный прибор, который разогревал именно сердце, не поджаривая хомяка целиком. И да, некоторые реально воскресали. Наука, детка. Ладно, я пошел срать.